Всем привет! Вы на канале Саня. Сегодня я вам покажу, как сделать самодельную поделку. Это будет, кошелек. Это будет кошелек. Для этого нам понадобятся ножницы. Именно вот такой клей. Если есть степлер, то можете степлером. Фломастеры, вы можете там карандаши. И, конечно же, сам листок бумаги. Итак, начнем. Мы берем один листок бумаги, и мы вот так вот сворачиваем. Ровно-прировно. Вот. У нас получается вот так. Вот так свернули. Дальше нам понадобятся ножницы. Делаем себе вот такие вот. Вырезаем. И какой нужности вам надо сделать. Например, вам нужен небольшой. Сделайте небольшой. Вот у меня будет, например, вот такой. Вы, кстати, еще можете сделать внутри, вот так приклеить некоторые полосочки. Но я это не буду делать. Откладываем полосочку назад или выбрасываем. Потом нам понадобится клей. Мы открываем и приклеиваем, вот смотрите. Вот вы открыли и положили его вот сюда. И мы вот так и вот так. Все. Две линии сделать. Все. Вот так, если вам видно. И мы его аккуратненько складываем. Если у вас вытекает, вот как раз полосочки нам пригодятся. Берем полосочку и вытираем. Сначала нам надо все прям подклеить. Руки у вас наверняка измажутся. Клей там. Ну вообще клею, потому что у меня и то они уже измазались. Вот. Итак, когда мы склеили, мы должны еще чуть продержать, примерно несколько минут. Или отложить его на солнце, чтобы он высох. Потом, когда он высохнет, просуньте туда руку. Если что, еще поделаете. Так я пока положу свой, на солнце. Итак, простите, у меня фото просто упало. Но у меня высох. Я присовываю туда ручку свою и заглядываю. Все, то есть деньги оттуда у меня не выпадут. Теперь очередь фломастеров. И мы как хотим, раскрашиваем свой кошелечек. Я нарисую всякие цветочки.
Я спросила. У меня кошелек получился вот так. Сейчас я вам его покажу. А сзади, ну, я тяп-ляп разукрасила. У меня получился вот такой очень славный даже кошелечек. Ну, как бы он у меня будет вверх дном. Ну, вот так. Ну, ладно, сейчас я переделаю. Ну все, я сделала еще один. Точь-в-точь такой же. На этот раз не вверх дном. А тот был вверх дном. А теперь я попробую положить туда денежку. Ну-ка. Ну, как бы нормально. А я попробую сделать застежку. Смотрите. Ну, как бы отрезаем примерно вот так. Ну, и... наверное, придется две этих.